Я хотел бы выразить благодарность за то, что вы пригласили меня на эту передачу, потому что, наверное, тот общественный резонанс, который сегодня имеет дело Тимошенко, заставляет представителей Генеральной прокуратуры высказать мнение следствия, мнение государственного обвинения по поводу тех фактов и тех доказательств, которые были собраны в ходе расследования по данному уголовному делу. Мотив, который присутствует в данном преступлении... Установлен и установлен совокупностью тех достаточных доказательств, которые мы имеем. Это и показания свидетелей, это анализ хозяйственной деятельности предприятий, которые когда-то принадлежали ущербам, это анализ хозяйственной деятельности предприятий, о которых говорили здесь в этом ролике ЕСД. И хотел бы сказать, что индустриальный союз Донбасса действительно Пусть. продолжал работать. Но продолжал работать, и все мы прекрасно знаем, что это предприятие принадлежит Таруке Гайдуку. Это представители, которые очень связаны с партией Батькивщина. <звы> поэтому, поэтому говорить о том, что не установленный мотив, мотив совершения данного преступления, я не могу. У нас достаточно, как я уже раз сказал, доказательств того, что мотив существует, и мотив был именно такой. Конфликт бизнес-интересов. А вот скажите, пожалуйста, а что вот казалось бы, что уже в начале 21 века, давно, ну, уже все понятно, все ясно, почему вот сейчас возобновилось, что новые свидетели, новые показания, новые факты. Савик, ну расследование этого преступления не прекращалось никогда. Может быть, в определенный период времени из-за объективных и субъективных факторов оно чуть-чуть приостанавливалось не были проведены те необходимые следственные действия. Но следственная группа, которая работала с 1996 по 2003 год, положила ту основу, благодаря которой мы в последующем смогли раскрыть это преступление. Анализ документов, опять же повторюсь, допросы сотни свидетелей позволили нам констатировать и говорить о том, что мы собрали достаточно доказательственную базу для того, чтобы говорить о том, что Юлия Тимошенко причастна к совершению данного преступления. И я хочу сказать, что эти все доказательства будут предоставлены в суд, который по новому уголовно-процессуальному кодексу, по новой процедуре, прописанной в этом кодексе, будет исследовать эти доказательства. Все доказательства, которые у нас есть, они будут доступны общественности, они будут доступны суду, и в первую очередь они будут доступны защите Юлии Тимошенко после того, как они будут знакомиться с материалами дела. И каждое доказательство, которое есть в нашем уголовном деле, должно быть непосредственно исследовано судом, и каждому доказательству будет дана оценка. И после этого суд должен сказать, достаточно ли этих доказательств для того, чтобы признать Юлию Тимошенко виновной, либо недостаточно. Ну, ну конечно, наказание грозит суровое, да, если вдруг суд... Скажет, да, виновата, но это, конечно, пожизненное заключение. Это очень серьезно.